Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости моего канала Тара Клуб. Рада вас всех приветствовать сегодня на своем канале. Сейчас я хочу сделать расклад, который называется «Ветер перемен». То есть какие перемены ждут вас в будущем. Мы с вами посмотрим о текущем вашем положении, да, что сейчас в настоящем происходит у вас. И по первой карте вы сможете понять, ваша позиция или нет. А также мы посмотрим, в каких сферах жизни произойдут изменения. Да, это может быть любые сферы. Это и сфера любви, сфера работы, здоровья, любая абсолютно. Также посмотрим, как эти изменения повлияют на вашу будущую жизнь. И узнаем, что вы должны сделать для того, чтобы перемены вошли в вашу жизнь. И что будет после того, когда они произойдут, когда вы сделаете определенные действия, которые вам посоветуют карты, как изменится ваша жизнь. Сегодня мы сделаем с вами 4 позиции. 4 позиции сделаем. Так. 4 позиции у нас будет. Итак, позиция номер 1, номер 2, номер 3 и позиция номер 4. 4 позиции. Можете выбирать либо карту, либо я положу камушки, кому проще. Кто привык выбирать по цвету камня. Первая позиция — это голубой камень, синий. Вторая позиция — зеленый. Третья позиция — это белый. И четвертая позиция — коричневый камень. Выбирайте, пожалуйста, свою позицию, свою карту. И мы с вами будем смотреть, какие изменения ждут вас в будущем. Итак, начнем с первой позиции. Сюда положу. Итак, что сейчас происходит в вашей жизни? Так, видно? Далее, в каких сферах произойдут изменения? Как изменения повлияют на вашу жизнь? Список действия, которые должны вы сделать будете. И по итогу, что у нас получается? Так. Итак, смотрите, первая карта дает нам представление о ситуации в настоящий момент. Что сейчас происходит в вашей жизни? Сейчас у кого-то проиграется, возможно, был разрыв, расставание, окончание отношений. Так как расклад общий, возможно, у кого-то проиграется просто какое-то произошло естественное завершение ситуации. То есть, возможно, вы сменили работу или просто уволились с работы, да, то есть что-то завершилось в вашей жизни сейчас. И начались какие-то такие глобальные перемены. И если вы чувствуете, что резонирует вам эта первая карта, значит, смотрим дальше. Если не резонирует, то перезагадайте, пожалуйста, позицию. Значит, не ваша позиция. Потому что это то, что на текущий момент происходит у вас. Хорошо. Итак, в каких сферах жизни можно ждать изменений вам? Карта Звезда говорит нам о том, что впереди вас ждут хорошие перемены, перспективы и надежды. Надежды на лучшее. Вас ждет новая любовь. То есть, как вариант в вашей жизни
появится новая любовь. Замечательно. Как эта любовь, это изменение повлияет на вашу будущую жизнь? Как она вообще может повлиять? Смотрите, вы будете проходить какие-то испытания, но вы будете готовы рискнуть и захотите двигаться вперед, когда у вас произойдут эти изменения. Вы будете полны решимости, вам это будет интересно, вы захотите вот этого нового и вот пройти через все эти испытания. Далее, смотрите, 4-я карта говорит нам о том, какие действия вы должны совершить для того, чтобы перемены, вот эти перемены, вошли в вашу жизнь. Конечно, при условии того, что вы этого хотите. То есть, если вы не чувствуете отклика в душе, что вы хотите этих перемен, да, то данные действия вам совершать не следует. Тогда у вас все останется как есть. Смотрите, вам нужно, чтобы эти изменения произошли, появилась новая любовь в вашей жизни. Если вы этого хотите, то вы должны разрушить свои устаревшие убеждения, которые вас ограничивают. Вы должны выйти за рамки этих вот узких устаревших ограничений. Понять, что это все неправильно. Это было давно, когда-то тогда, да, это работало. Сейчас это не работает. Уберите все ограничения. Тогда войдет в вашу жизнь изменение в виде новой любви. И смотрите, 5-я карта демонстрирует нам изменения, которые произойдут, если вы выполните действия 4-й карты. Да? То есть если вы разрушите свои все стереотипы, старые убеждения, выйдете за рамки этих ограничений, то перед вами откроется море возможностей, новые идеи, новые встречи. В общем, мир перед вами будет как на ладони. Вы будете понимать, что впереди столько всего нового, интересного, и все это для вас. Что новые возможности ждут вас. Ну вот так. Вот такая была первая позиция. Для тех, кто загадал, синий камушек. Далее, для тех, кто загадал зеленый камень, посмотрим для вас, какие изменения уготовила вам судьба и что нужно сделать для того, чтобы эти изменения произошли в вашей жизни. Итак, давайте смотреть. Так. Итак, что сегодня происходит в настоящий момент? Какая текущая ситуация в вашей жизни? На сегодня вы получаете то, что вы заслужили. Но здесь, в данном контексте, в хорошем смысле, вы достигли какого-то жизненного успеха. Вы довольны своей жизнью на сегодняшний день, у вас все хорошо, все прекрасно. Хорошо. В какой сфере жизни могут произойти изменения? Смотрите. Карта десятка дисков нам говорит о том, что изменения могут произойти либо в какой-то финансовой сфере, либо в сфере семьи, партнерских отношений. То есть и такая сфера возможны. Какие вообще изменения могут произойти? Да? То есть их влияние на будущее. Что произойдет? Ну,
карта девятка мечей нам выпала, да, эти события, эти изменения, они вызовут тревоги и опасения у вас, печаль, вы останетесь в проигрыше, да, то есть, возможно, у кого-то проиграется расставание с партнером. Негативное влияние этих изменений, то есть это будут негативные изменения. Но что нужно сделать, да, какие действия предпринять, совершить для того, чтобы произошли, да, изменения в данной ситуации. Смотрите, если вы являетесь представителем стихии воды, это у нас рыба, рак или скорпион, то вы должны просто довериться своим чувствам, довериться своей интуиции. И тогда у вас будет примирение потом, да, то есть изменения произойдут негативные, да, но если вы доверитесь своей интуиции, своим чувствам, то будет примирение по двойке мечей, и наладится все в плане любви, дружбы, в этой сфере все наладится. Будет мир и гармония. Ну, вот так. То есть вы все равно, вам придется пройти через вот этот вот разрыв какой-то. Ну, возможно, это будет пауза у кого-то проиграется, да, какая-то ссора такая большая, но вы помиритесь потом. Ну, вот так вот здесь получилось во втором раскладе. Хорошо, для тех, кто загадал белый камушек, третью позицию. Что у вас происходит на сегодняшний день в вашей жизни? Какая ваша текущая ситуация? Мы посмотрим. И какие перемены вас ждут. Так. Все сейчас посмотрим, что нужно сделать будет. И итог. Итак, что сейчас происходит в вашей жизни на сегодняшний день? Возможно, у кого-то проиграется какая-то потеря, неважно, на работе, да, или просто потеря каких-то вещей. Возможно, у кого-то проиграется развод, разрыв, неудачи какие-то вас преследуют, разрушения. То есть, ну, сейчас у вас такая черная полоса в жизни. То есть, если вам резонирует, да, вот это у вас сейчас с вами такое происходит, то смотрим дальше. Если не резонирует, то перезагадайте, пожалуйста, позицию. Хорошо. В каких сферах жизни у вас могут произойти изменения? Сейчас я еще одну карту здесь достану. Так, смотрите, в каких сферах жизни могут, да, быть изменения. В сфере расклад общий, у всех по-разному. У кого-то в сфере карьеры, работы, каких-то повседневных дел, в бизнесе какие-то изменения, в финансовой сфере, какие-то ваши интересы, в сфере просто ваших интересов, вашего хобби, там, допустим, да. То есть по карте регулирования вы получаете то, что заслужили. То есть изменения в этих сферах произойдут. Хорошо, какие изменения, что вообще произойдет? То есть сферы нам показали, карты, да, а что конкретно произойдет? Ну, смотрите, хорошо у вас произойдет, на самом деле у вас будет такое, знаете, полное изобилие. То есть если брать сферу карьеры, допустим, то у вас какие-то нарисуются хорошие перспективы там в работе, да, в карьере. А если взять сферу бизнеса, то бизнес пойдет в гору, все наладится, у вас завертится, закрутится этот механизм. То есть все вот в этих сферах, которые я перечислила, у вас пойдет прирост. Вы пойдете вот как бы на возвышение, да, у вас будет все больше, там лучше получаться, возможно, прибыль какая-то, да, деньги. То есть хорошие перспективы, хорошие изменения. Действия. Смотрите, какие действия вы должны совершить, чтобы эти изменения произошли в вашей жизни. Ну, какие изменения? По карте мир, по карте Вселенная вы должны найти
ну, у кого-то проиграется наконец-то найти свое место в жизни. Ну, или, допустим, вы хотели открыть свой бизнес, допустим, да, но не знали, с чего начать, какой бизнес открыть. Найдите, подумайте, прислушайтесь к своей интуиции, да, определитесь, наконец. То же самое касается работы. Возможно, вы не знаете, куда, чего пойти работать, чтобы вам нравилось, было интересно. Определитесь, найдите себя. То есть вы должны себя найти, определиться, и тогда изменения произойдут. Также может проиграться, кому-то нужно будет куда-то поехать, уехать, возможно, смена места жительства. Кому-то, да, расклад общий, кому-то нужно будет сменить место жительства, чтобы вот это вот все изменения эти произошли. И смотрите, если вы выполните эти действия, да, то после них уже произойдут вот эти вот указанные изменения. Но в случае, если вы не хотите, например, этих изменений, ну мало ли, может кто-то не хочет, да, допустим, то тогда просто этого не делайте, да, не делайте этих действий, если не чувствуете отклика в душе. Вот. Итак, если вы сделаете все эти действия, то что будет у вас? Вы осознаете, что у вас впереди и вообще вот сейчас, да, то есть когда вот вы это все проделали, у вас перед вами много возможностей. Очень, настолько много возможностей. Вы почувствуете себя прям Брюсом всемогущим, да, из фильма. То есть у вас будет много идей каких-то, вы будете фонтанировать идеями, вы себя осознаете таким глобальным человеком. Все вам будет удаваться вот в этих сферах, да, которые я перечислила. Удаваться все, что вы задумаете, все цели, которые вы поставите перед собой, они будут осуществляться. То есть вам будет вести в этих сферах. Финансовой, в сфере карьеры, бизнеса. Все пойдет очень хорошо. Замечательный расклад на самом деле. Если сейчас у вас все печально, грустно, черная полоса, то не переживайте, скоро изменения придут в вашу жизнь. Хорошо, последний, 4-й расклад. Кто загадал коричневый камешек, что сейчас происходит в вашей жизни? Посмотрим, что сейчас у вас происходит. Сферы жизни, в которых, возможно, произойдут изменения. Давайте посмотрим. Сейчас еще одна. Сфера жизни. Так, какие это будут изменения? Действия. И так, что в итоге? Итак, что сейчас происходит в вашей жизни? Ну, по 10 мечей в вашей жизни сейчас полнейшее разочарование. Вы вообще разочарованы, очень сильно огорчены и, ну, в таком небольшом, или можно даже сказать, большом шоке находитесь, да? У кого-то проиграется, что болезненный разрыв отношений, у кого-то увольнение с работы, у кого бизнес, да, какой-то крах. В общем, полный крах у вас сейчас. Такая вот черная, чернющая полоса по 10 мечей проигрывается. Хорошо, в каких сферах могут у вас произойти изменения? Ну, в сфере карьеры и финансов. Возможно преодоление каких-то трудностей. Вот такие изменения в этих сферах, да. Конкретно изменения. Что за изменения, да? То есть какие-то появятся выгодные связи, вы заведете какие-то выгодные знакомства, у вас перспектива новой работы, да, кто сейчас потерял работу, какие-то вот честные отношения в команде, в коллективе, все будет по-честному, по-настоящему, без подвоха, без вот все четко, как должно быть.
все хорошо. То есть вот все, что связано с работой, все вот, возможно наладить. Ну, невозможно, а наладится. Вот такие изменения вас ждут. Что вам нужно сделать для того, чтобы вот эти изменения произошли? По карте императора вы должны последовательно и настойчиво идти к своей цели, воплощать свои идеи, планы и намерения, которые у вас есть, все это должны воплощать в жизнь. То есть, если вам кажется, что вот, значит, намерение у вас там искать новую работу, да, зайти на сайт, там работа.ру, неважно на какой, да, и искать. Если есть такой порыв, ищем. То есть все, что у вас в голове, все ваши идеи, вы должны их попытаться реализовать, воплотить в жизнь. И тогда, если вы что-то предпримете, то есть не будете сидеть сложа ручки и плакать, да, сопли на кулак наматывать, потому что в жизни у вас полный крах полнейший, и вы уже руки опустили, да. Нет. Если вы будете стремиться к поставленной цели, то по итогу для вас откроются новые горизонты. Произойдет выход из застоя, который в настоящий момент. Вас застой, это болото, которое вас поглотило. Вы выйдете из него. Произойдут положительные перемены. Ну, в карьере, тут связано с карьерой. То есть вы преодолеете все трудности, которые сейчас у вас есть. Все преодолеете, и все у вас будет замечательно. 4-й расклад. Перемены касаемые работы, карьеры. Вот такой вариант. Вот такой был расклад сегодня. Ветер перемен, какие перемены вас ждут, что нужно сделать для того, чтобы эти перемены произошли. Кому понравилось видео, ставьте лайки. Кто не подписан на мой канал, подписывайтесь, мне будет очень приятно. Вам я всем желаю успехов, реализации ваших идей, ваших планов, целей, чтобы все было хорошо. Счастья вам и гармонии. Всем пока.